в этом году все-таки созрела я сделать печку. Я, конечно, понимаю, что надо ее мазать каждый год. Но так как я живу тут уже 5 лет, и почти ее никто не мазал, либо так мазал абы тяп-ляп. Скорее всего, были нарушены технологии, поэтому сейчас я набралась храбрости, решила вместе с вами, так сказать, первый раз, в первый класс помазать всю эту печку. Для начала я ее почищу всю. Эту золу надо все повыгребать. Не знаю, либо называется кочергой. Вот. Но мне всегда кажется, что кочергой уже по углам сложно пройти будет. Она особо не догребет. Так по чуть-чуть. Ну да, она относительно чистая. Поэтому буду вручную сейчас ее чистить. Дочищать вот эти вот уголочки. Вот. Потом разведу раствор, сделаю просто вода и какой-нибудь обезжириватель, скорее всего ферри у меня есть. Вот им разведу водичку. Тут все помою. Когда все высохнет, пройдусь грунтовкой. Когда грунтовка высохнет, буду делать раствор. В магазине купила глину. Как там будет, как будет написано, так и буду разводить. Вот. Все будет действовать по инструкции, но все буду снимать на видео. Посмотрим, что из этого выйдет.